Я сброшу на вас 250 тысяч тонн тротила. Если вы не подпишетесь на мой канал за секунду и не поставите лайк. Секунда прошла. История начинается с того, что дракон сражается с легендарной воительницей Гаей. Затем Гея бросилась на огромного дракона, и он вызвал гигантский взрыв своей магической силой. Он с легкостью победил дракона и посмотрел на его гребень. Этот человек был недоволен, потому что его сила достигла предела. Он владел первой компанией сил, которая занималась производством. Так что легендарный воин решил создать реинкарнацию, чтобы добраться до 4-го герба. Ниже мы видим легендарного воина, возрожденного с гербом неудачи. Он путешествовал с торговцем и почувствовал присутствие монстра. Внезапно появился огромный тигр, и мальчик Матиас победил монстра. Затем он прибыл в столицу и зашел в оружейный магазин. Один искатель приключений захотел починить сломанный меч. Тем временем Матиас был впечатлен мечами высокого качества. Затем он услышал разговор девушки и понял, что ей нужен меч для вступительных экзаменов в школу магии. Кузнец сказал, что зачаровать меч очень сложно. Затем Матиас предложил девушке помочь наложить чары на ее меч, но кузнец сказал, что у него не получится наложить чары со своим слабым гребнем. Девочка приняла поддержку Матиаса. После этого он познакомился с Альмой и представился как Матиас Хильдесхейм. Затем Альма поблагодарила Матиаса, и он покраснел. Внезапно появился друг Альмы Рори, и Матиас сразу же влюбился в эту симпатичную девушку. Рори также мгновенно влюбилась в мальчика из Рис, Матиаса, и она нервничала из-за разговора с ним. После этого кузнец принес починенный меч, и Матиас начал накладывать чары на меч Рури. Итак, меч был зачарован, и все были шокированы, потому что обычно этот процесс занимает гораздо больше времени. Рори получила свой новый меч и нечаянно проткнула им стол. Мастер по изготовлению мечей был впечатлен мастерством Матиаса в колдовстве, и он не мог поверить, что тот просто использовал обычное заклинание, чтобы наложить его на меч. Однако мастер по изготовлению мечей думал, что Матиас хочет стать чародеем, и он уважал Матиаса. Далее мы видим, как Матиас сдает вступительные экзамены в школу магии. Он снова встретил свою пассию Ри, а также появилась Альма. После этого начался экзамен, и Ри умудрился перерезать шпагу экзаменатора. Таким образом, Ри удалось победить экзаменатора, и она прошла испытание. Затем Ри поблагодарила Матиаса за то, что он зачаровал ее меч. Внезапно его вызвали на поединок. Затем появился рыцарь. Он был другом своего отца и услышал о волшебстве Матиаса. Так что они начали готовиться к поединку друг против друга, и Матиас сразу же увидел шанс победить. Затем Матиас напал на рыцаря, и тот был застигнут врасплох мастерством владения мечом Матиаса. Матиасу удалось победить Гила, лидера рыцарского ордена, и обе девочки были рады победе Матиаса. Позже им пришлось показать свою магию, и Рури произнесла заклинание, поражающее цели магией огня. Матиас был поражен, что в наши дни люди используют заклинания, потому что при использовании бессловесной магии заклинания были бы намного сильнее. Итак, Рури удалось пройти испытание с помощью своего герба славы, и Матиас знал, что его герб считается самым слабым в его новой жизни. Затем Матиас должен был поразить мишени, но учитель недооценил его, потому что у него был самый слабый герб. Однако Матиас использовал мощную магию. Он мог использовать магию без слов. Так что он стрелял опасными огненными шарами с помощью своей магии и уничтожил все тренировочное поле. Матиас и его друзья были приняты в школу магии, где они познакомились с директором Эдуардом. Эдуард поприветствовал учеников второй школы магии и пожелал им всяческих успехов в учебе. После его короткой речи Матиаса неожиданно пригласили в его кабинет. Матиас нервничал и думал, что получит штраф за разрушенное тренировочное поле. Последовавший за ним Эдуард знал о сильных способностях Матиаса, о том, что ему не нужно было повторять заклинания, как другим ученикам. В результате Матиаса спросили, может ли он научить учителей и учеников использовать бессловесную магию. Матиас был готов помочь Эдуарду, но у них возникли проблемы с Первой Королевской Академией. В этой школе учатся благородные люди, и они запретили использовать бессловесную магию, потому что считают ее слабой. Затем Эдуард сказал, что хотел бы преподавать бессловесную магию во второй школе с помощью Матиаса. В результате они могли бы снять запрет и возродить бессловесную магию в своем мире. Затем Матиаса спросили, не хочет ли он поддержать Эдварда в его плане, и Матиас согласился помочь директору, и все были счастливы. В последующие дни начались занятия по магии, и учителя сказали, что Матиас будет обучать учеников бессловесной магии. Затем Матиас подпрыгнул в воздух и применил бессловесную магию, так что он сразу же уничтожил 3 цели своей бессловесной магией. После этого учитель Гизар показал, что теперь он тоже может использовать бессловесную магию, и он уничтожил цель магии огня. Он сказал, что каждый может научиться бессловесной магии, как Матиас. Затем ученики научились бессловесной магии, и Альма показала ему, как она использует бессловесную магию. Затем он также посмотрел на успехи Рори. У нее не было
было сил, но она была очарована бессловесной магией. Тем временем Матиас задавался вопросом, почему бессловесная магия была забыта. Затем Матиас захотел передать немного магии Рори, и она получила новую энергию. Рори получила новую энергию, и она также могла творить магию без слов. Прошло несколько месяцев, и первая школа провела боевой турнир против Первой Королевской Академии. Матиас узнал, что в Королевской Академии есть ученики, которых называют избранными магами. Внезапно Матиас почувствовал человека, обладающего в 10 раз большей магической силой, чем он сам. Он узнал, что демоны не могут быть побеждены людьми. Затем Матиас отправился на поле боя и был удивлен, что демоны выжили. Кроме того, благородные студенты Первой Королевской Академии смотрели на Матиаса свысока. Они сказали, что Матиас слаб и проиграет. Матиас почувствовал, что его высокомерный противник демон, и разозлился. Однако драка началась, и Матиас мгновенно победил их с помощью бессловесных магических заклинаний. Демон разозлился, и Матиас заметил, что он тоже может использовать бессловесную магию. Матиас напал на демона и попытался обезглавить его. Затем его противник увернулся, и они сразились друг с другом. Матиас понял, почему сейчас мир изменился. Таким образом, Матиас доказал, что его противник демон, и показал свою истинную форму. Демон попытался сбежать и напал на Матиаса. Затем демон хотел улететь, но Матиасу удалось убить демона своим мечом. После этого мы видим, как Гея произносит заклинание перевоплощения. 1000 лет спустя он возродился как сын семьи Хильдесхейм. После этого мы снова видим настоящее, и Рури была рада, что Матиас смог победить демона. Позже Матиас был потрясен, узнав, что за последние 100 лет ни один человек не смог победить демона. Затем у него была аудиенция у короля, и он представился королю как Матиас Хильдесхейм. Король хотел наградить Матиаса участком земли, но он не хотел такой награды. Он просто хотел стать сильнее, и король предложил ему в награду волшебный меч с 2 заклинаниями. Матиас сразу заметил, что недавно заколдовал предложенный меч у кузнеца. В результате король заметил реакцию Матиаса и спросил, что бы Матиас хотел получить. Однако Матиас попросил разрешения исследовать подземелье, и он хотел бы иметь право хранить материалы, найденные в подземелье. Матиас знал о редких предметах в подземелье, и он боялся, что нынешняя эпоха не знает о сокровищах внутри. Король разрешил Матиасу исследовать подземелье и сохранить найденные материалы. Матиас узнал, что все избранные волшебники королевства на данный момент исчезли. Кроме того, у короля было подозрение, что демоны проникали в людей на протяжении веков. Матиас был поражен этой информацией, потому что в своей предыдущей жизни, когда он был геей, он почти уничтожил всех демонов. Затем король узнал, что демоны представляют большую опасность. Матиас также знал, что демоны не нападут поодиночке, и он верит, что они нападут на королевство большой группой. Следуя за мной, Матиас предложил решение для защиты королевства. Он сказал королю, что все, что им нужно сделать, это создать барьер, который остановит демонов. После этого ему было дано разрешение свободно пользоваться магическими предметами короля. Матиас искал полезные предметы для создания барьера. Внезапно Матиас обнаружил один из своих мечей, сделанных в прошлой жизни, когда он был геей. Он был удивлен, обнаружив один из своих старых оракалковых мечей. Затем он нашел еще один предмет из своей прошлой жизни. Он смог получить свое мощное ожерелье. В последующие дни Матиас помогал другим ученикам в изучении бессловесной магии. Все быстро продвигались вперед, и его друзья знали о барьере. После этого Матиас захотел исследовать подземелье. Он спросил Альму и Рури, не хотят ли они присоединиться к нему. Они хотели присоединиться к нему, но боялись, что станут обузой для Матиаса. Матиас сказал, что они не обуза, и показал Альме, как метать волшебные стрелы. Альма была впечатлена, и Матиас подбодрил ее. В результате Альма согласилась присоединиться к нему, и Рури тоже захотела пойти в подземелье со своим возлюбленным Матиасом. Кроме того, Матиас узнал, что она хотела бы использовать магию зачаровывания, так что Рури уже с нетерпением ждала их совместного времяпрепровождения в качестве вечеринки. У Матиаса сформировалась новая группа, и они решили отправиться на поиски опасного подземелья. Затем мы видим Матиаса и его друзей в подземелье. Внезапно ему захотелось им что-то показать, и он показал 2 девочкам монстра из подземелья. Матиасу пришла в голову идея использовать монстра в качестве мишени. Затем Альма попыталась наполнить свою стрелу магией. Ей успешно удалось вложить магическую силу в свои стрелы. Альма была счастлива, а Матиас дал ей еще несколько советов. Она сразу же попыталась последовать его совету и выпустила стрелу. Волшебная стрела изменила направление полета и попала в другого монстра. Затем Альма отправилась сражаться с монстрами в подземелье. Затем Рури захотела узнать больше о зачаровании у Матиаса, но Матиас сказал, что это все еще слишком сложно, поэтому он решил научить ее основам первой магии зачаровывания. Матиас хотел научить ее первому способу изготовления собственного оружия. Внезапно Матиас разрушил стену своей магией. Он объяснил Ри, что все подземелье состоит из ценных ресурсов.
Затем он объяснил Ри процесс создания оружия. Ри был рад поучиться у Матиаса и поблагодарил его. Тем временем Альма усердно практиковалась в использовании магии на своих стрелах. Теперь она могла победить нескольких монстров всего одной атакой. Затем она открыла для себя Альму, и теперь ей удалось создать собственное оружие. Затем она изготовила новое снаряжение для Альмы, и ее подруга была благодарна ей за это. Затем Матиас захотел подняться на 10-й этаж подземелья, так что они отправились глубже в подземелье. Внезапно появилась куча монстров. Ри и Альма сражались с ними, так что им удалось победить монстров с легкостью. На дальнейшем пути появлялось все больше и больше монстров, и Ри поддерживала Альму в борьбе. Уровень отряда Матиаса быстро повышался, а ожерелье из его прошлой жизни удвоило их очки опыта в подземелье. Внезапно появилась собака-убийца. Матиас сказал, что он очень опасен. Затем они сразились с собакой-убийцей и вместе успешно победили его. Матиас был впечатлен двумя симпатичными девушками и похвалил их. Затем Матиас создал спасительную зону и вызвал барьер. Девочки должны были сделать перерыв и были защищены барьером Матиаса. Затем он захотел спуститься на 25-й этаж один. Затем Матиас пробрался на более глубокие этажи подземелья. По пути вниз он собрал полезные ресурсы и почувствовал присутствие босса подземелья на более глубоком этаже. После этого Матиас прыгнул глубже в подземелье и сразу же столкнулся со множеством монстров. Благодаря своей подавляющей силе он победил вражеских монстров. После этого он обнаружил босса подземелья, и тот напал на него. Появился босс подземелья, и Матиас сразился с гигантским дугообразным змеем. Гигантский змей мог отравить землю своим ядом, но Матиас не испугался. Он наконец-то был счастлив сразиться с сильным чудовищем с помощью своего недавно приобретенного герба. Затем он протестировал свой боевой специализированный герб против босса подземелья. Матиас хотел насладиться боем и попробовал новые приемы в борьбе с боссом подземелья. Затем Матиас воспользовался своим мечом и разрубил змею. Он не умер, а Матиас разбил волшебный камень и соединил его со своим мечом. Затем он нанес змее последний удар и вызвал землетрясение. Затем мы видим демонов, которые также почувствовали мощный магический взрыв в подземелье. После этого Матиас вернулся на 10-й этаж и показал девочкам своего поверженного босса подземелья. Во второй половине дня Матиас и его группа посетили гильдию искателей приключений. Другие искатели приключений смотрели на них очень сердито. Они узнали, что многие студенты второй магической академии выполняют свои задания. Матиас тогда сказал, что хочет продавать монстров гильдии. Так что он открыл портал, и администратор была шокирована, увидев поверженного босса подземелья, которого Матиас показал ей. Впоследствии администратор узнала, что Матиас может использовать заклинание хранения. Затем он вытащил огромный магический камень, и администратор сказала, что этот камень может считаться национальным достоянием. Внезапно Матиас сказал, что ему не нравится маленький размер волшебного камня. Кроме того, администратор не знал, сможет ли гильдия заплатить достаточно денег за дорогостоящий товар. Позже группа Матиаса получила 750 золотых монет в качестве награды, и он захотел поделиться этими деньгами с двумя девушками. По дороге в академию Матиас почувствовал ауру каких-то демонов. Итак, мы видим двух демонов. Они узнали о слухах о том, что Матиас – истребитель демонов. Однако Матиас хотел победить самого сильного демона, и он верил, что две девочки будут сражаться против более слабого. Тогда Матиас начал борьбу против них. Последовавший за ним Матиас попытался напасть на одного из демонов, и его атака была отбита. Демоны хотели отомстить за своего товарища, поэтому демоны попытались напасть на Матиаса, но Матиасу удалось остановить огненное заклинание, и он отразил его обратно лорду Эшрилу. На них произвела впечатление сила Матиаса, и Матиас начал произносить новые заклинания. Затем Матиас заманил демонов в ловушку, и они были поражены магическими стрелами, которые нарушили поток их магии. В результате два демона разделились, сражаясь с группой Матиаса. Лорд Эшвел подготовил мощное заклинание, чтобы уничтожить Матиаса. Внезапно Матиас использовал шар духов и остановил атаку противника. Демон недооценил Матиаса, и ему не удалось поразить Матиаса своими атаками. Матиас парировал, и ему удалось нанести лорду Азриалу серьезное ранение в спину. Внезапно демон попытался сбежать, но был парализован. Лорда Азриала оттеснили назад, и он попытался заманить Матиаса в ловушку. Матиас мгновенно отреагировал, и ему удалось вырваться из своего магического круга, за которым следовал Матиас. Он сражался с демоном, и тот показал ему несколько мощных навыков владения мечом. Внезапно он произнес магическое заклинание, которое ранило демона. Затем Матиас увидел, что демон слабеет, и у него появился шанс победить его. Затем он с легкостью убил одного из демонов. Тем временем Альма и Рори вместе сражались против более слабого демона. Им удалось выиграть немного времени, и Матиас приготовился убить второго демона. Затем Матиас произнес заклинание «Свет смерти», которое мгновенно убивает демона. Демон испугался и попытался сбежать. Я последовал за Альмой и выстрелил в его крылья одной из специально созданных стрел, которые изготовила Рури. В результате
результате демон не смог убежать со своими разрушенными крыльями. Матиас бросился на демона и тоже победил его. Так что оба демона погибли. Матиас и его девочки успешно победили их. Неожиданно группа Матиаса привлекла к себе много внимания. Он не хотел создавать никаких проблем, поэтому решил сбежать со своей группой. Затем Матиас вернулся в академию с девочками на руках. На следующий день Матиас и его девочки были приглашены к королю. Король похвалил их за героические поступки. Однако Матиас спросил, может ли он получить доступ ко всем подземельям в качестве награды. Король немедленно согласился на его просьбу. Затем Альму и Рори спросили, чего они хотят в качестве награды. Альма попросила денег, и Рори сказал то же самое, так что король рассмеялся и принял их желание. Внезапно Матиас почувствовал магию демона, который шпионил за ними. Вражеский демон использовал магию, чтобы шпионить за королем. Матиас смог остановить заклинание демона, и ему удалось ранить врага. Эдвард и король были шокированы тем, что за ними шпионили. Затем Матиас сказал, что он может определить местонахождение демона. После того, как Матиас предложил контрмеры, потому что он хотел отправиться на охоту за демонами. К сожалению, расстояние было слишком большим. Матиас сказал, что его магия телепортации бесполезна, и директор Эдуард был шокирован тем, что Матиас смог применить магию телепортации. После этого Матиас сказал, что они найдут решение своей проблемы на вершине горы. Затем они добрались до вершины горы, и Матиас захотел поговорить с гигантским темным драконом. Девочки были шокированы тем, что он захотел поговорить с опасным драконом. Матиас знал темного дракона Айрис по своей прошлой жизни, потому что он победил дракона 1000 лет назад. Тогда Матиасу угрожала Айрис. Матиас не мог поверить, что Айрис его не узнала. Внезапно Айрис подготовила мощную огневую атаку против Матиаса. Однако Матиас просто нейтрализовал ее заклинание, и Айрис была шокирована. Она не могла поверить, что человек может так легко остановить ее заклинание. Матиас ответил, что он реинкарнация Геи, и Айрис немедленно извинилась за свое грубое поведение. Затем Матиас сказал, что он не хотел убивать ее, вместо этого он хотел, чтобы Айрис помогла им. Кроме того, Айрис узнала, что Матиас теперь получил знак неудачи. Затем Матиас сказал двум девочкам, что они могут подойти поближе и узнать больше о драконе. Внезапно Айрис рассказала ему о своих сломанных крыльях и о том, что теперь она не может летать. Матиас узнал, что после его реинкарнации люди вызвали взрыв многих магических реакторов. Таким образом, все человечество было отправлено обратно в каменный век. Затем Матиас вылечил крылья Айрис, и она поблагодарила его. После этого Айрис познакомилась с Рори и Альмой. Они были шокированы тем, что Айрис говорит на человеческом языке. Позже группа Матиаса полетела к демонической шкуре на спине Айрис. Айрис была счастлива помочь Матиасу, и она хотела лететь вперед на полной скорости. Матиас остановил Айрис, потому что обе девочки погибли бы на ее максимальной скорости. Кроме того, Матиас узнал, что его жизнь в качестве геи становится легендой. После этого Айрис полетела к демону на обычной скорости. После этого мы видим Матиаса, который сразу же с легкостью убил демона-охранника. Девочки и драконица Айрис почувствовали облегчение от того, что Матиас на их стороне. Итак, Матиас обнаружил место, где прячутся демоны, и он почувствовал, что один из демонов был особенно силен. Внезапно Айрис неудачно приземлилась и врезалась в дом. В результате неудачного приземления Альма и Рай потеряли сознание. Следующим мы увидим Матиаса. Он использовал телепатию, чтобы связаться с Альмой и Рай. Кроме того, он дал Рай магический круг и сказал им обоим подготовить план нападения. Матиас сказал, что, по его мнению, они оба могут справиться с нарушением своего плана нападения. Так что они оба согласились и собирались найти демонов в заброшенном доме. Они не нашли никаких демонов внутри дома, но Матиас почувствовал, что враги прячутся с помощью заклинания сокрытия. После этого Рури сконцентрировалась и смогла выследить демона. После этого Матиас сказал им готовиться к нападению. Матиас произнес заклинание и разрушил заклинание сокрытия. Затем Альма прицелилась в демона. Враг не понял, что его заклинание больше не действует, поэтому Альма атаковала демона волшебной стрелой, и она попала демону в голову. Демон разозлился и посмотрел на Матиаса сверху вниз. Демон решил, что Матиас мошенник, потому что он думал, что Матиас все еще в Капитолии. Матиас не мог поверить, насколько глупым был демон, стоявший перед ними. Внезапно на Матиаса напали, и он связался с Альмой и Рури, чтобы они подготовили атаку на демона. Матиас отразил атаки демона, а две девочки атаковали врага стрелами. Так что они повторили свою стратегию нападения, но высокомерный демон смотрел свысока на слабых людей. Затем демон захотел прикончить их, но его тело замедлилось из-за магических стрел. Рури использовала отравляющее заклинание, и ей удалось пропитать наконечники стрел сильным ядом. Демон был очень зол, и он показал свою окончательную форму, которая придала ему силы. После своего превращения Матиас объяснил девочкам текущую ситуацию. Они были шокированы козырной картой демона. Демон был на стероидах и намеревался напасть на девочек.
Так что девочки убежали, а демон напал на иллюзию. Затем демон узнал, что заклинание иллюзии было объединено с заклинанием отравления. Демон был обездвижен, и Альма выстрелила демону в голову своей стрелой. Матиас поздравил двух девочек с победой и сказал, что им следует вернуться к Айрис. Однако Матиас решил сразиться с сильнейшей в одиночку. После этого он использовал магические камни и превратил их в мелкую пыль. В результате того метода, который он использовал, Матиасу удалось заставить демона тумана проявиться в его теле. Внезапно появился демон, который был удивлен способностями Матиаса. Он сказал, что до него дошли слухи о Матиасе. Все демоны знали, что Матиас монстр, который очень силен для человека. Однако демон смотрел на Матиаса свысока. Он сказал, что он сильнее предыдущих демонов. Затем демон напал на Матиаса и сумел оттеснить его назад. Внезапно демон отрубил Матиасу руку с помощью своей мощной магии ветра. Матиас потерял руку, и демон хотел положить конец их борьбе. Затем Матиас исцелил свое израненное тело, и его рука была исцелена. Затем демон попытался убить Матиаса, но тот с легкостью уклонился от всех атак. После этого демон был отравлен и разозлился. Демон хотел использовать свой последний козырь, поэтому его попытались превратить в сильного монстра. Матиас остановил трансформацию с помощью заклинания аннулирования. Внезапно демон разозлился и применил заклинание тумана, которое должно было победить Матиаса. Матиас снова нейтрализовал заклинание демона, и заклинание Матиаса загнало демона в угол. Затем Матиас объяснил, что его удар мечом не был ядовитым, но он использовал заклинание, которое могло истощить магию. Затем Матиас активировал последнюю атаку и вызвал мощный взрыв. Тем временем Рай очень беспокоился о Матиасе. После этого мы видим Матиаса, стоящего перед огромным кристаллом. Рай тут же обнял его. Она была счастлива, что Матиас цел и невредим. Матиас покраснел от того, как привлекательна его пассия Рори. А еще появилась Альма. Она поздравила его с победой и спросила о гигантском кристалле. На что Матиас ответил, что кристалл – это драконья вена, по которой течет магическая сила. Девочки узнали, что демоны планируют использовать драконьи вены, чтобы призвать армию из 5 монстров. Они планируют напасть на Капитолий с армией монстров. Затем Матиас сказал, что они могут победить монстров, но им нужна поддержка других студентов. На обратном пути в школу Айрис спросила, что ей теперь делать. Матиас спросил, не хочет ли она присоединиться к его группе. Айрис понравилась эта идея, и она захотела превратиться в человека. Затем с помощью заклинания Айрис превратилась в человека без одежды. Она стояла голая перед Матиасом, так что Рури и Альма попытались прикрыть ему глаза. Вечером, когда они прибыли в академию, они передали рога демона Эдуарду. Он был удивлен, что Матиас смог объехать полмира всего за 2 дня. Затем Матиас представил Айрис директору, и Эдуард разрешил Айрис поступить в Академию магии в качестве студентки по обмену. Перед этим Айрис должна была сдать тот же вступительный экзамен, что и Матиас. Тогда он сразу же забеспокоился, что Айрис разрушит всю школу, если он не присмотрит за ней. Так что Матиас надеялся, что Айрис сдаст вступительный экзамен. Затем Матиас и девочки направились в свои спальни. Внезапно Матиас взял Айрис за руку и сделал для нее фальшивый гребень, чтобы она не выделялась. После этого девочки пожелали Айрис удачи на завтрашний день. На следующий день начался письменный экзамен, и Айрис сразу же начала заниматься ерундой. Эдвард был обеспокоен тем, что Айрис не сможет сдать вступительный экзамен. Во втором испытании Айрис должна была сразиться с ночным лидером Гилом. Матиас не мог вспомнить этого человека, и Рай сказал ему, что дрался с ним на вступительном экзамене. Потом началась драка, и Айрис вела себя очень неуклюже. Она сразу же потеряла свой меч. Внезапно Джилл начала атаковать, и Айрис просто остановила меч одной рукой. Джилл был потрясен огромной силой Айрис. Затем Айрис попыталась контратаковать, но Матиас вовремя успел защитить Джилла барьером. Эдвард не мог поверить, что Айрис должна быть обычной девочкой, поэтому Джилл потерпела поражение, и началось следующее испытание. После этого Айрис сконцентрировалась и попыталась контролировать свою могущественную магию. Айрис потерпела полную неудачу, и Матиас создал временной барьер. Айрис извинилась перед ними и попыталась поразить цели еще раз. У нее не получилось попасть по мишеням. В конце концов она использовала еще одно заклинание, а Матиас использовал сильный барьер для защиты. Айрис уничтожила все поле, и все были потрясены ее устрашающей силой. В результате половина школы была разрушена, а она успешно сдала вступительные экзамены. В последующие дни мы видели Матиаса, он наблюдал за добычей материала для их барьера в пещере. Затем Эдуард сказал ему, что им нужно больше людей с гербом славы. Он намеревался обратиться за поддержкой в Первую Академию. Во второй половине дня появился директор Первой Королевской Академии. Директор Первой Академии хотел отказаться сотрудничать с ними. Эдвард тогда сказал, что у них есть дела поважнее, чем сражаться. Эдвард также сказал, что они выиграли у Первой Академии на последнем турнире. Директор Первой Королевской Академии не смирился с их поражением.
потому что демон доставлял им неприятности. Поэтому Матиас предложил директору повторить соревнования. Директор первой академии принял это предложение. Матиас согласился с условиями, и они захотели повторить соревнования через 2 дня. 2 дня спустя пришли все студенты с гербом славы из первой академии. Директор первой академии был уверен, что его ученики легко победят школу Эдуарда. А потом появились одноклассники Матиаса. Они хотели отправить в бой только 5 учеников. Затем началась драка, и они были мгновенно побеждены бессловесной магией. У первой академии не было ни единого шанса против второй академии, и они сразу же победили. Внезапно директор второй академии разозлился. Он сказал, что они жульничают, и потребовал, чтобы студенты боролись против Айрис. Он подумал, что Айрис слаба, поэтому Матиас дал ей меч для боя. Директор первой академии проверил меч. Внезапно Айрис случайно уничтожила меч, и ее назвали монстром. После этого Эдуард пожаловался, что первая академия по-прежнему отказывается обучать студентов бессловесной магии. Внезапно появился король и наказал директора второй академии. Затем ученики были переданы на попечение второй академии, и они должны были вместе изучать магию. Позже Матиас и его друзья отправились в подземелье, где Матиас планировал собрать ценные материалы для своего барьера. Затем Матиас сказал, что им нужно победить сильных монстров, чтобы собрать большой волшебный камень. Внезапно Айрис испугалась, что Матиас хочет пожертвовать ею ради волшебного камня. Матиас сказал, что у него нет намерения приносить Айрис в жертву. Следуя за Альмой, Рури сражалась с сильными волками. Они добились больших успехов и смогли с легкостью победить монстров высокого уровня. Тем временем Матиас беспокоился за Айрис, потому что она все еще не контролировала свои силы. Итак, мы видим Айрис, которая почти случайно убила Матиаса своим мечом. После победы над монстрами на 17-м этаже они углубились в подземелье. Когда мы добрались до следующего этажа, Матиас захотел вызвать монстра с помощью волшебного камня. Рори должна создать магический круг со своим гербом славы. Затем Матиас поддержал ее сзади и выстрелил из своего пистолета. В результате Рори удалось создать сильный магический круг. После этого Айрис должна медленно влить немного своей магии в волшебный камень. Айрис перестаралась, и Матиас попытался ее остановить. Внезапно Айрис направила еще больше магии в волшебный камень. Затем пол подземелья обрушился, и Матиас спросил, почему она медленно не перенесла свою магию в камень. Айрис сказала, что один известный человек научил ее, что значит медленно. Внезапно Матиас понял, что именно он был причиной недоразумений в своей прошлой жизни, когда был геей. Затем появился огромный дракон. Он хотел убить группу Матиаса. Матиас приказал Айрис атаковать дракона, но ее атака была заблокирована. Следуя за Айрис, следует провоцировать и оскорблять дракона. Дракон разозлился, и Айрис стала приманкой. После этого Рури заколдовала стрелу, а Альма подстрелила дракона одним из своих выпадов. Дракон не ослабел, и Матиас разработал стратегию нападения. Внезапно дракон заметил 2 девочек, и они застыли в страхе. Матиас сказал, что Айрис должна защитить этих 2 девочек. Айрис немедленно напала на дракона, и дракон был отброшен назад. Затем Айрис вступила в схватку с драконом и ненадолго отвлеклась. Затем Айрис втоптали в землю. Затем дракон попытался использовать свое огненное дыхание, но группа Матиаса предотвратила атаку. Так что все девочки сражались с драконом. Им удалось задержать Матиаса на некоторое время, и он сказал Айрис заманить дракона в свою ловушку. Затем Матиас активировал свое заклинание. Он хотел активировать очень мощное заклинание, которое мгновенно убьет дракона. Внезапно Айрис споткнулась, и Матиас тут же бросился защищать Айрис. Матиасу удалось вовремя создать барьер, и его последняя атака увенчалась большим успехом. После этого Айрис забрала волшебный камень дракона. После этого они вернулись в академию и уничтожили всю территорию во время своих тренировок. Затем Матиас разработал план тренировок для девочек. Затем Айрис должна была научиться контролировать свою драконью силу, будучи человеком. Айрис пыталась увернуться от стрел Альмы на их тренировочном поле с монстром на голове. К сожалению, тренировка была очень трудной, но Айрис не сдавалась. Однако Матиас хотел научить Рури новым навыкам колдовства. После этого Матиас рассказал ей о 8 новых различных заклинаниях. Она была ошеломлена, и Матиас просто попытался научить ее новому заклинанию. Затем Матиас дал ей совет, как произносить новые заклинания. Ри понравилась идея Матиаса создать меч с 8 различными заклинаниями. Затем Матиас научил ее 8-ричному заклинанию, и она сразу же его освоила. Позже Рай смогла создать меч с сильными чарами, и Матиас гордился ею. Тем временем Айрис пыталась лучше контролировать свои силы. Затем Матиас сказал, что Рай создала новое оружие для всех. Итак, мы видим, как 3 девочки тестируют свое новое оружие. Это оружие было настолько мощным, что она могла с легкостью разрушить огромный камень. В результате Айрис тоже опробовала свое новое оружие и снова чуть не уничтожила всю школу. Девочки были шокированы ее драконьей силой. Затем Матиас тоже захотел попробовать свой новый меч,
поэтому Матиас тренировался со своими друзьями во время боя. Прошло несколько недель, и Эдуард захотел вместе со студентами создать защитный барьер их города. Тем временем кто-то сообщил Матиасу, что команда по связям с общественностью почувствовала необычную активность демонов. Матиасу все еще нужно было подготовиться к установке защитного барьера. Поэтому Матиас спросил, смогут ли Ри и Альма справиться с возникшими проблемами. А затем мы увидели, как Ри и Альма уходят в лес. Внезапно они заметили магическую энергию, парящую в небе. Затем Ри посмотрела на волшебный камень. Она вспомнила совет Матиаса. Матиас сказал ей сделать волшебные стрелы из волшебных камней. Кроме того, Ри должна сама решить, какие заклинания она будет использовать. Матиас твердо верил, что Ри знает, как создать идеальное заклинание. Затем Ри изготовила новые стрелы для Альмы, и она поблагодарила Ри. Внезапно из портала появился демон, и Альма мгновенно победила его. Итак, первый демон умер, и другой демон последовал за ним из портала. Ему удалось пережить атаку Альмы, так что Ри продемонстрировала свои навыки владения мечом. Рури и Альма победили двух демонов, и магический портал исчез. После этого Матиас похвалил двух своих девочек за их отличную работу. Кроме того, он объяснил им, что демоны также готовят нападение. После их разговора появилась Айрис, у нее была большая партия мифрила. Затем мы видим Эдварда, он уже ожидал, что эти две девочки поддержат его в бою. Внезапно открылся магический портал и появился демон. Демон посмотрел на людей сверху вниз и немедленно атаковал их мощным заклинанием. Ученикам удалось отразить атаку с помощью барьера. Демон был зол и не мог поверить, что ученики не погибли. А потом ученики напали на демона. Альма пустила в него стрелу, но он легко отразил ее атаку. Тем временем Рури очень устала, повторяя заклинание стрелы, и ей нужно было больше времени. Альма хотела выиграть еще немного времени, но демон приготовил мощное заклинание. Внезапно он атаковал огненным заклинанием, и ученики защищались. Затем мы видим, что Ри не смогла создать сильную стрелу. У нее осталась только одна попытка, чтобы создать сильную стрелу. Все ее подбадривали, и Ри успешно справилась с созданием мощной стрелы. Затем Альма воспользовалась случаем и атаковала демона. Высокомерный демон увернулся от атаки, поэтому Альма изменила направление полета стрелы. Альме удалось серьезно ранить демона, после чего остальные ученики немедленно напали на демона. Эдварду и другим ученикам удалось победить сильного демона вместе. Внезапно появился еще один демон и напал на них всех. Затем появилась еще куча демонов, и они окружили учеников. Рури была в отчаянии, а Альма верила, что Матиас появится вовремя. Демоны смотрели на людей свысока, но Матиас появился из ниоткуда. Демоны боялись Матиаса. Матиас сказал, что теперь он победит их всех. Вот так Матиас начал свои атаки и мгновенно убил целую группу демонов. Лидер группы демонов разозлился и активировал свою силу. Затем Матиас сразился со всеми демонами, и ему удалось с легкостью уничтожить всех демонов. Матиас успешно убил всех демонов, и его друзья были счастливы, что он вовремя их спас. После боя Матиас рассказал им о подготовке их барьера. Затем он пошел к остальным в пещеру и поместил волшебный камень в огромный кристалл. Кристалл засветился, и Матиас создал мощный защитный барьер, который окружил весь город. Позже Матиас сказал своим друзьям, что теперь начинается настоящее веселье. Он сказал, что скоро будет активирована драконья вена, и тысячи монстров появятся в их городе. Затем мы видим Эдварда и студентов, готовящихся к охоте на монстров. После этого появились сильные монстры, и волшебники атаковали всех монстров сильными заклинаниями. Матиас подготовил ловушки против монстров, и многие монстры были быстро уничтожены при поддержке ученика. Внезапно появилась вторая волна монстров. Матиас сказал, что его группа теперь принимает бой на себя. А потом Матиас просто бросил Айрис против сильного голема. Голем тут же упал, и Альма тоже победила голема. Затем Матиас почувствовал присутствие сильного монстра. Затем мы увидели монстра, который поглотил других монстров. Матиас сказал девочкам, что пожиратель пустоты готовится к битве. Однако все монстры были поглощены пожирателем пустоты. Матиас хотел, чтобы Рай сделал для них волшебный камень. Затем Рай и Матиас бросили магические камни в пожирателя пустоты. После этого пожиратель пустоты увеличился в размерах и превратился в гигантского монстра. Девочки спрятались за Матиаса, но он с нетерпением ждал их победы. А потом они начали драку, и Матиас был счастлив, что ему выпал шанс сразиться с сильным монстром. Матиас использовал свою силу герб неудачи и напал на пожирателя пустоты. Его атака увенчалась успехом, но ноги пожирателя пустоты немедленно восстановились. Так что Матиас продолжал атаковать и использовал множество магических камней, чтобы наносить мощные удары своим мечом. Затем Матиас призвал еще больше заклинаний и объединил их с атаками мечом. Матиасу удалось
пришлось поставить пожирателя пустоты на колени. Затем он использовал свой завершающий прием и разрубил огромного монстра на мелкие кусочки. Матиас смог успешно победить монстра. Затем он похвалил своих девочек за отличную командную работу. Все королевства и ученики были счастливы, что они выжили в битве. Внезапно Матиас погрузился в глубокие раздумья и сказал, что хотел бы исследовать больше подземелий. На следующий день Матиас сказал Эдуарду, что хочет бросить школу и заняться исследованиями драконьих жил. Затем Эдуард предложил ему специальную стипендию, потому что хотел продолжать поддерживать Матиаса. Матиас принял его предложение, и Рури было грустно, что Матиас хочет уйти от них. Неожиданно Эдвард также предложил 3 другим девочкам специальную стипендию. Девочки сразу же приняли это предложение, потому что хотели продолжать путешествовать с Матиасом. Позже Матиас поблагодарил Эдуарда за его постоянную помощь. Затем Матиас и его девочки попрощались, и они вместе отправились в свое новое приключенческое путешествие. В последующие дни мы видим группу Матиаса на пути в следующий город, и мальчик желает им удачи в качестве искателей приключений. Матиас сказал девочкам, что они хотят исследовать подземелье Дакал. Айрис не знала этого города, а Рури сказала, что он известен как город подземелья. Матиас был удивлен. В его прежней жизни никто бы не осмелился построить город над опасным подземельем. Внезапно Матиас сказал, что они срежут путь через лес. Рури и Альма не могли поверить, что Матиас решил отправиться в опасный лес, полный злобных монстров. Так что обе девочки были ужасно напуганы, но Матиас с нетерпением ждал возможности сразиться с монстрами. Потом они отправились в лес, и Айрис сказала, что будет защищать их обеих. Внезапно Матиас заметил, что они еще не встретили ни одного монстра, а Айрис проголодалась. Так что они решили сделать перерыв, и Матиас захотел отправиться на охоту за едой. Матиас сразу же начал бегать, ему захотелось исследовать лес. В лесу Матиас почувствовал множество монстров и сосредоточился, чтобы найти лидера группы монстров. Позже Матиас появился с гигантской обезьяной-метелкой, которая напугала 2 девочек. Альма и Рури рассказали, что обезьяны-метелки очень умные, опасные монстры. Затем Матиас распаковал свою добычу и показал девочкам огромного дикого кабана. Дикий кабан выглядел восхитительно, и Матиас объяснил девочкам, что дикий кабан очень вкусный. Затем Рури приготовила горшочки для приготовления пищи, а Айрис захотела нарубить дров. Когда Айрис собрала достаточно дров, Альма устроила взрыв. Она использовала обычную магию огня, но горшок взорвался. Айрис была напугана кулинарными способностями Альмы. Она защищала их еду, а Матиас был удивлен, что она не умеет готовить. А потом Матиас приготовил вкуснейшее мясо дикого кабана, и девочкам очень понравилось блюдо Матиаса. После вкусного мяса Альма захотела приготовить суп. Матиас и Рури не доверяли кулинарным способностям Альмы, но Айрис захотела попробовать ее суп. Потом Айрис выпила суп и пожалела, что попробовала суп Альмы. После обеда Матиас захотел пойти дальше по лесу и сказал, что ни одно чудовище на них не нападет. Девочки узнали, что монстры боятся драконьей ауры Айрис. Вечером они добрались до места назначения, города подземелья Мелькия, и увидели, что многие люди были ранены. Матиас почувствовал, что фонарь подключен к драконьей вене. Внезапно их предупредили, что фонарь может взорваться. В результате фонарь взорвался, и группа Матиаса не пострадала. Позже они узнали, что фактически хозяин города заставил их использовать опасные фонари. Рори был шокирован, а Матиас спросил о плохих условиях жизни в городе. Он узнал, что их лорд заставил большинство жителей сражаться с монстром на 10-м этаже подземелья. Очень многие были ранены или погибли. Группа Матиаса не могла поверить, что Господь обращается с людьми как с мусором. Тогда они обратились в гильдию за разрешением исследовать подземелье. Работник гильдии посоветовал Матиасу не спрашивать разрешения, потому что взамен они станут комнатными собачками лорда. Матиас понял, что он контролирует все. Кроме того, его приказы опасны и абсурдны. Но Матиас решил подать заявку на получение 4 разрешений. Неожиданно появился искатель приключений, который может использовать магию исцеления. Матиас сказал, что он может исцелять раненых. Затем он увидел многих раненых искателей приключений в церкви. Искатели приключений были на грани смерти, и Матиас узнал, что причиной всех неприятностей был новый лорд. Поэтому Матиас решил, что он спасет всех. Он раздал номера, чтобы классифицировать их всех в соответствии с их травмами. Когда Матиас захотел исцелить пациентов, появился священник. Он не верил, что ребенок может спасти раненых, и сказал, что это не игра. Он смотрел на Матиаса свысока из-за того, что тот потерпел неудачу. Следуя за ним, Матиас доказывает, что его неудача идеально подходит для исцеления. Он сразу же залечил раны этого человека, и тот поблагодарил Матиаса. Священник был потрясен, и они поверили Матиасу. Затем они вместе начали исцелять всех раненых искателей приключений. В результате группа Матиаса и священники работали сообща. Несколько часов спустя все искатели приключений были спасены, а священник извинился перед Матиасом за свою грубость. Матиас произвел на него впечатление,
потому что Матиас совершил чудо, спасая всех искателей приключений. Вот как священник поблагодарил Матиаса. Внезапно Матиас спросил об их настоящем Господе. Затем Матиас узнал, что предыдущий правитель города умер от неизвестной болезни. В результате появился новый правитель, который разрушил весь город. У Матиаса было предчувствие, что в худшем положении города виноваты демоны. После этого группа Матиаса остановилась в общежитии, и группа Матиаса захотела помочь городу. Затем Матиас сказал Рии Альмё, что он отправляет секретное письмо Эдуарду и что он сообщит о проблемах королю. Кроме того, он хотел исследовать подземелье, чтобы узнать больше о драконьей лозе. После этого все они мирно уснули, за исключением Рури. Она нервничала из-за того, что спала в одной комнате с Матиасом. Между тем, Матиас тоже нервничал из-за того, что спал рядом со своей пассией Рай. Внезапно Айрис и Альма начали разговаривать друг с другом во сне. Матиас и Рай занервничали еще больше и каким-то образом попытались заснуть. На следующий день они захотели исследовать подземелье, но Рури и Матиас не могли уснуть, потому что очень нервничали. Затем Матиас встал перед воротами подземелья, и Матиас обнаружил, что воротами подземелья манипулируют. Днем Матиас принес в гильдию гигантскую голову монстра подземелья. Администратор была шокирована, и Матиас сказал, что монстр был побежден его девочками. Затем женщины сказали, что гильдия может принять это на данный момент, но она должна доложить лорду об их поверженном монстре. После того, как Матиас тайно просмотрел отчет лорду, женщины написали, что Матиас слабый целитель. После этого мы увидели господа. Он был удивлен, что группа искателей приключений смогла победить сильных монстров. Позже группа Матиаса отправилась куда-нибудь поужинать и отпраздновала свой удачный день. После ужина Матиас заметил, что несколько мужчин следят за его группой. Матиас заманил мужчин в переулок и сообщил о врагах членам своей команды с помощью телепатии. Матиас предположил, что они были слугами Господа, поэтому он наложил невидимое заклинание. Затем группа Матиаса стала невидимой, и враги были сбиты с толку. Затем Матиас узнал, что эти люди долгое время следили за его группой. Внезапно они захотели взять Матиаса в заложники, а Матиас вел себя просто ужасно. Рури и Альма старались не смеяться над его актерскими способностями. А потом враги сказали, что они знают об их группе. Они думали, что Матиас был самым слабым и мог использовать только исцеляющую магию. После этого бандиты стали угрожать девочкам, и Матиас приказал Айрис не убивать врагов. После этого Айрис подошла к противникам и с легкостью избила бандитов. Айрис ударила их голыми костяшками пальцев, и все враги были повержены в одно мгновение. После боя Матиас использовал заклинание и выследил демона. На следующее утро все проснулись, и Матиас получил письмо от короля. Затем Матиас и его друзья встретились с королевским доверенным лицом. Он хотел лично доставить послание короля в секретное место. Так вот, король приказал Матиасу арестовать лорда, и Матиас захотел немедленно выполнить поручение короля. Девочки тоже были готовы к выполнению задания, и Матиас сообщил, что уже поймал нескольких приспешников. После этого Матиас захотел напасть на убежище лорда. Они заметили, что снаружи нет охраны, поэтому Матиас использовал заклинание и заметил, что враги уже поджидают их. Королевский посланник хотел на время отступить, но Матиас решил напасть на них всех сразу. После этого Матиас вошел через парадную дверь, и высокомерные враги напали на группу Матиаса. Рури отразила атаки барьером. Затем Матиас атаковал заклинанием и победил всех врагов всего одной атакой. Все противники были без сознания, и королевский поверенный был впечатлен огромной силой Матиаса. Затем Матиас почувствовал, что правитель города скрывается в потайном месте. Матиас нашел потайную дверь под землей. Тем временем лорд подумал, что группа Матиаса потерпела поражение. Внезапно появился Матиас, и Дакиэль недооценил его. Однако он подумал, что Матиас слаб, и попытался заманить Матиаса в ловушку. Матиас атаковал всех врагов, и они были мгновенно побеждены. Девочки были удивлены, что лорд Докио все это время верил в эту ложь. После этого Докио был арестован королевским представителем. Он отказался и не смирился со своим арестом. В результате Матиас произнес заклинание, которое погрузило его в сон. После этого Матиас заподозрил, что демоны поддерживают лорда Дакиэля. Матиас почувствовал присутствие демона через клочок бумаги. Так что Рори забеспокоился, и Матиас сказал им, что демоны, скорее всего, хотят активировать драконью жилу в подземелье. Кроме того, драконья вена может взорваться после активации и убить много людей. Внезапно земля начала трястись. Демоны воздействовали на драконью вену, и Матио почувствовал появление монстров.
Матиас сказал, что монстры прибудут в город Мелькия примерно через 2 часа. Матиас хотел деактивировать драконью вену. Я последовал за ними, они спустились в подземелье, и Матиас нашел драконью вену. Затем Айрис вырыла дыру в стене и смогла найти огромную магическую силу. После того, как она нашла драконью жилу, Матиас сказал Рури и другим девочкам остановить активацию драконьего флюгера. Однако Матиас тем временем хотел победить демонов. Поэтому они начали свою миссию по спасению города Мелькии и предотвращению катастрофы. Матиас поддерживал Рори с помощью телепатии, и она старалась сделать все, что в ее силах. Матиас победил всех монстров вокруг них, а затем выследил демона. Демон ждал Матиаса, и он связался с другим демоном. Матиас подключился к их разговору и узнал, что босс демона знает об опасной силе драконьих вен. Затем Матиас напал на демона, но его атака была заблокирована. Демон посмотрел на него сверху вниз, и Матиас заметил, что барьер ослабляет его атаки. Матиас понял, что эти барьеры были специально созданы против того, кто использует гребень неудачи. В результате демон напал на Матиаса и попытался убить его магическими духовными шарами. Матиас смог с легкостью увернуться от них. Босс демона знал, что крест неудачи Матиаса самый опасный крест. Поэтому он приказал своим приспешникам использовать дальние атаки. На Матиаса напали, и он вовремя создал защитный барьер. Рури беспокоилась о Матиасе. Он был невредим и хотел закончить бой. Затем демон попытался заманить Матиаса в ловушку, но Рури обезвредила ловушки демона. Демон был шокирован, и Матиас прервал связь демона со своим боссом. Однако Матиас начал подавлять демона, и тот предпринял множество сильных атак с помощью своей магической силы. Матиас был ловкачом, и он атаковал демона своим мечом. Он сказал, что демон попал в его ловушку и больше не мог создавать защитный барьер. В результате его босс приказал демону принять свою окончательную форму. Так что он атаковал Матиаса изо всех сил, но у него не было никаких шансов против Матиаса. Матиас объяснил, что он просто играл с ним, и он показал истинную силу легендарного героя Гаи. Затем он атаковал демона своим мечом и отрубил ему руку. Демон разозлился, и Матиас убил врага ударом меча. Девочки были счастливы, что Матиас победил. После этого монстры в городе тоже исчезли, и Матиас похвалил своих девочек за то, что они остановили драконьи вены. Альма и Айрис победили всех оставшихся монстров, и Матиас захотел выследить босса вражеского демона. Внезапно босс демонов активировал коммуникационное заклинание Матиаса. Он сказал, что Матиас не может его выследить, и он заметил, что демон пытается его обмануть. Матиасу не удалось установить его местонахождение, но он пригрозил демону, что найдет и победит его. Вечером мы видим Матиаса в подземелье, и он сообщает своей группе о текущей ситуации с боссом демонов. Он сказал, что демон пытается скрыть свое местонахождение, поэтому он сказал, что им нужно использовать специальное устройство, чтобы отследить местонахождение босса демонов. Девочки спросили, откуда Матиас взял информацию об этом устройстве. Он чуть было не признался, что построил его сам давным-давно, но Айрис остановила его, не дав раскрыть свою личность геи. Они хотели вернуться в Капитолий, чтобы спросить разрешения, поэтому они вернулись в Капитолий, а Айрис все еще ела. Через несколько дней они вернулись в школу. Они были шокированы тем, что школу перестраивают. Затем появился директор Эдвард. Он поприветствовал Матиаса и девочек. Затем он сказал, что в настоящее время они усиливают защиту школьных зданий, чтобы быть готовыми к нападениям демонов. После этого Матиас сообщил, что им пришлось пересечь сухопутную границу страны Родиния в поисках магического предмета. Эдвард сказал, что это будет проблематично, но он позаботится об этом. Затем Матиас предложил, что он будет помогать со строительством школы, пока не получит их разрешение. Айрис была счастлива, но остальные больше беспокоились, потому что она немного неуклюжая. Так что они вышли на улицу, и Матиас изучил план строительства. Айрис сказала, что она албанка. Внезапно она споткнулась и создала еще больше проблем. Несколько дней спустя Матиас получил разрешение короля пересечь границу страны. В следующий раз они были на пути в новый город. Они хотели найти волшебное устройство Матиаса. Устройство Матиаса находится в закрытом месте, куда могут попасть только высокопоставленные искатели приключений. Так что им нужно было быстро повысить свой ранг в приключении, и Матиас хотел использовать трансформацию радужного дракона, если они не смогут подняться в рейтинге. Однако Матиас был принят гильдмастером, и ему стало известно о Матиасе. Король королевства Туз рассказал ему о Матиасе, поэтому он хотел поддержать группу в быстром повышении их ранга. После того, как гильдмастер немедленно разрешил группе Матиаса сдать экзамен на звание А. Затем Матиас и его девочки узнали, что им нужно провести тренировочный бой с выбранным экзаменатором. Внезапно появился авантюрист Гелуас. Он сказал, что он сегодняшний экзаменатор, и гильдмастер был удивлен. Матиас почувствовал сильную ауру, исходящую от Гелуаса. Затем гильдмастер сказал, что Гелуас – авантюрист С-ранга. Кроме того, Матиас узнал, что он помешан на битвах.
Гильдмастер посчитал Гелуаса неподходящим экзаменатором, но Гелуас хотел быть экзаменатором для них. Гелуас был нарушителем спокойствия, но Матиас тоже хотел бороться с ним. Однако всем трем девочкам из группы Матиаса сказали, что все они успешно сдали экзамен. Внезапно Гелуас сказал, что хочет вызвать знаменитого героя Матиаса на поединок. Матиас принял его вызов. Затем они отправились в зону боевых действий, и Гелуас с нетерпением ждал победы над Матиасом. Гильдмастер сказал девочкам, что Гелуас эксперт по боевым искусствам, после чего Гелуас сказал, что он будет избегать использования магии. После этого Матиас почувствовал, что Гелуас использует магию, несмотря на его заявление. Гелуас использовал магию неосознанно, и Матиас понял, что сам об этом не знал. Так что эти двое начали драться, и Матиас подвергся нападению. Матиас сразу же проанализировал свои боевые приемы и движения. Во время боя Матиас почувствовал, что Гелуас активирует множество различных заклинаний. Он подозревал, что Гелуас может использовать все заклинания благодаря своим инстинктам. Затем Гелуас сказал, что Матиас должен показать всю свою силу. Затем Гелуас скопировал технику Матиаса и подпрыгнул в воздух, чтобы увеличить свою скорость. Внезапно Гелуас атаковал Матиаса, и он с легкостью отразил атаку своего противника. После этого Матиас продемонстрировал свою силу и победил Гелуаса всего одной атакой. Таким образом, Гелуас потерпел поражение и смирился со своим поражением. Матиас выиграл бой, и Гелуас сказал, что он потерпел поражение в бою в первый раз. Затем Матиас достал учебник из своей коробки с вещами. Он хотел помочь Гелуасу стать сильнее и подарил ему книгу о магии. Так вот, Гилиус считал, что заклинания бесполезны в бою, и Матиас объяснил ему, что он также использует бессловесную магию в битвах. После того, как Гелуас поблагодарил Матиаса, чтение книг оказалось для него непосильным занятием. После боя Матиас подружился с Гелуасом, и тот попросил Матиаса стать авантюристом С-ранга. Матиас ответил, что ему нужен только А-ранг, потому что он хочет исследовать запретную зону. Внезапно Гелуис сообщил, что город Фолькия в последнее время ведет себя подозрительно. Затем Гелуис предложил своему новому другу обратиться к нему за помощью, если у них там возникнут какие-либо проблемы. Позже группу Матиаса проверили в соседнем городе, и им выдали пропуска, которые они должны были иметь при себе. Матиас сразу заметил, что на пропусках написан магический код, так что девочки узнали, что жители города Фолькия используют магические заклинания от демонов. Матиас подозревал, что городом может управлять демон. Внезапно Матиас заметил наемников, и Матиас захотел уничтожить группу злых наемников. Затем он дал Рури и Альме волшебный предмет, который усыпляет врагов. Затем он создал иллюзию двух своих друзей. Однако Матиас начал заманивать противников в ловушку. Так что Матиас и Айрис были атакованы стрелами. Айрис разозлилась и захотела избить своих противников. Матиас остановил ее, потому что она чуть не испортила их план по усыплению врагов. После этого Рори активировал магический предмет Матиаса. В результате все противники уснули. Матиас не мог видеть Альму и Ри. Внезапно он увидел, что обе девочки тоже спят. Кроме того, Айрис захотела рискнуть и взяла кисточку, чтобы нарисовать лицо Альмы. Затем Матиас разбудил Ри, и ей стало стыдно, что она тоже заснула. После этого Альма проснулась, и Ри рассмеялся, увидев ее раскрашенное лицо. Альма была шокирована, а Айрис сказала, что она невиновна. Позже мы увидим группу Матея перед городком Фолькия. Рури могла чувствовать демонов, и она сказала, что в городе 30 вражеских демонов. Матиас сказал, что демоны, скорее всего, маскируются под людей. Рури и Альма боялись, что в городе 30 демонов, поэтому Матиас ответил, что полудемоны слабы. В результате они сражаются вместе как команда. У Матиаса уже был план, как победить демонов, поэтому он показал девочкам потайной вход. Затем они спустились в подземелье города Фолькия. Внезапно Ри испугалась маленькой мышки. Так что Ри извинилась, и Матиас ответил, что все в порядке. После этого они двинулись дальше, и Матиас выследил вражеского демона неподалеку. Они не могли идти дальше, но Матиас использовал заклинание. Он мог проходить сквозь стены как призрак, и он загипнотизировал вражеского демона с помощью заклинания. Затем Айрис захотела нарисовать лицо демона, но Матиас остановил ее глупое поведение. После этого мы увидим группу Матиаса в центре города Фокия. Жители города ходили как зомби. Матиас догадался, что он попал в сериал «Ходячие мертвецы», поэтому он использовал заклинание и выяснил, что людьми управляют демоны. Позже группа Матиаса обнаружила, что демоны превращали людей в наркоманов с помощью магического символа. После этого Матиас создает поддельные символы, чтобы одурачить демонов. Матиас сказал, что Айрис должна вести себя как наркоманка. Внезапно неуклюжая Айрис споткнулась, и тут же появился демон. Он подумал, что заклинание оказалось слишком сильным для нее, и группа Матиаса смогла успешно проникнуть на фабрику. Затем они обнаружили, что горожане добывают много магических камней. Матиас сказал, что магические камни опасны, потому что при большом количестве магических камней они могут вызвать огромный взрыв. Матиас знал, что они еще не собрали достаточно магических камней, чтобы уничтожить королевство. После этого он придумал план, как спасти людей и победить демонов.
Далее Матиас посмотрел на карту города, чтобы подготовиться к битве. Затем Матиас объяснил, что все чувства демонов взаимосвязаны. Рури и Альма были в отчаянии, но Матиас сказал, что у него есть план, как легко избавиться от них. Однако миссия по уничтожению злых демонов началась. Матиас вызвал огромный энергетический луч, который предупредил демонов. Предводитель полудемонов приказал другим демонам найти источник магической энергии. Так что все демоны попытались ощутить магическую силу и заняли свои позиции. Внезапно Айрис заманила их в ловушку, а Матиас напал на полудемонов сзади. Однако все демоны были постепенно побеждены, и Матиасу удалось с легкостью уничтожить врагов. Демоны были сбиты с толку и не могли отразить его атаки. Затем, незадолго до этого, мы видим, как Матиас объясняет свой план Рури и Альме. Он использовал Айрис в качестве приманки, чтобы отвлечь их врагов. Матиас планировал, что Айрис попытается заманить полудемонов подальше от центра, так что Айрис была расстроена, потому что ей снова пришлось стать приманкой. После этого Матиас продолжил сражаться с демонами, а Айрис заманила врагов к себе. Они были хорошей командой, поэтому смогли победить бесчисленное множество демонов. Позже Айрис продолжала заманивать демонов к себе, а остальные начали тайно нападать на них. Демоны думали, что Айрис действует в одиночку, и никто не знал, что у нее все еще есть друзья, которые тайно поддерживают ее из тени. Лидер полудемонов тогда недоумевал, как их удалось победить так быстро. Он подозревал, что группа Матиаса использует ловушки. Так что демоны попытались выследить еще больше врагов, но Альма и Рори уничтожили их присутствие. Демонам не удалось выследить врагов, и постепенно все они погибли. Внезапно предводитель понял, как им удалось победить их. Тем временем группа Матия уже победила 22 демона. Затем предводитель посмотрел на труп и заметил два разных следа от нападений. Затем лидер полудемонов доложил своим членам об их положении. Лидер намеревался использовать магические кристаллы, потому что хотел уничтожить весь город. Внезапно демон был убит, и появился авантюрист С-ранга Гелуас. Демоны подумали, что авантюрист Гелуас и есть скрытый убийца. Матиас почувствовал ауру своего приятеля и был рад, что в город прибыло подкрепление. В результате Матиас смог незаметно напасть на демонов сзади. Внезапно демоны захотели напасть на Матиаса, но Айрис метнула в них свое копье. Затем Матиас победил еще больше демонов и поблагодарил Айрис за то, что она отвлекла их внимание. Тем временем Гелуас сражался с лидером полудемонов, но тот был очень силен. Демон ранил Гелуаса, и Матиас спросил, не нужна ли ему помощь. Гелуас хотел продолжать сражаться с демоном. Тогда предводитель полудемонов смотрел на людей свысока. Впоследствии оба бойца увеличили свою физическую силу, и они оба ударили друг друга кулаками. Никто не мог одолеть соперника, но Матиас верил, что его приятель Гелуас сможет победить. А потом Гелуаса оттеснили назад, и демон оскорбил его. Гелуас разозлился и показал ему новую технику. Он мог серьезно ранить предводителя полудемонов. У Гиловиса кончились силы, и демон ранил Гиловиса ударом меча. Так что Гиловис остался упрям и атаковал демона из последних сил. Оба бойца были тяжело ранены, но они оба хотели выиграть бой. Затем оба бойца высвободили свои силы и напали друг на друга с мечами. Внезапно взошло солнце, и Гелуасу удалось выиграть бой. Матиас поздравил Гелуаса с победой и подумал, что бой окончен. Внезапно глаза демона открылись прямо перед его смертью. Внезапно демон проснулся и попытался напасть на Рури и Альму. Матиасу удалось вовремя защитить двух девочек. Матиас почувствовал более сильную ауру, чем раньше, и демон начал говорить. Демоном управлял более могущественный демон. Он использовал труп, чтобы отправить сообщение Матиасу. Матиас знал, что только особый демон обладает способностью творить такую мощную магию. Внезапно Гелуас попросил Матиаса о помощи, и Матиас отправился исцелять его. Однако авантюрист Гелуас был исцелен и сказал спасибо. Тем временем жители деревни были освобождены от заклинания гипноза, и все они были сбиты с толку. Гелуас сказал, что он справился с ситуацией, поэтому он рассказал о законе разрешения чрезвычайных ситуаций. Группа Матиаса узнала, что теперь он временно возглавляет государство. Гелуас тогда искал руководящую должность и выбрал нового человека, который стал новым лордом города. Группа Матиаса была шокирована решением Гелуаса. Позже Матиас получил выданное гильдией разрешение на въезд в район Фолькия. Он поблагодарил Гелуаса, и они попрощались. Затем Матиас отправился в новое путешествие, чтобы найти свое волшебное устройство. Прибыв в старые руины, Матиас сказал, что был удивлен, обнаружив такое огромное заброшенное поместье. Он не говорил, что построил его сам. Потом они остановились перед пирамидой, и в пирамиду нельзя было попасть. Матиас сказал, что если применить магию к пирамиде, то откроется вход. Так вот, пирамида начала левитировать, и Матиас проложил путь в руины. Рури была впечатлена Матиасом и назвала его гением. После этого Матиас решил прыгнуть в темную дыру.
Девочки прыгнули после того, как использовали заклинание усиления тела. Айрис тоже прыгнула вниз и разрушила землю. А потом они обнаружили волшебное устройство, которое получил Матиас. Он захотел активировать это устройство и сказал девочкам, что они могут искать волшебные предметы. Альма и Рори были заинтересованы в поиске сокровищ. Внезапно Айрис тоже начала оглядываться по сторонам, потому что ей захотелось найти какую-нибудь еду. Затем Матиас активировал свое устройство, и Рори нашел старый меч из своей прошлой жизни. Матиас был обеспокоен, потому что знал, что найденный меч бесполезен. Он вспомнил, что в прошлом у него был период, когда он создавал оружие, которое выглядело круто, но на самом деле было ужасно слабым. После этого Альма нашла гигантское копье, и Матиас объяснил, что у него много недостатков, которые могут убить любого, если его использовать. Альма была шокирована, а Айрис принесла консервированные продукты. Им было 1000 лет, и Айрис упала в обморок после того, как открыла банки. Затем Матиас активировал магическое устройство. Земля начала трястись, и Матиас сказал, что хочет найти магическую силу предводителя демонов из Мелькии. Волшебное устройство отображало множество данных. Рай узнал, что демон, которого он искал, является самым опасным и сильным из них. Матиас сказал, что он, скорее всего, уже планирует уничтожить все человечество, и они могут использовать магический кристалл, чтобы найти его. Альма вспомнила о магическом кристалле, который они нашли в подземелье. В результате Матиас поместил магический кристалл в волшебное устройство. Внезапно появилась молния, которая привела к перегрузке системы. Компьютерное устройство подало сигнал тревоги, и все вокруг засветилось красным. Матиас узнал, что печать демона Зардиуса скоро будет снята. После того, как Матиас сказал, что Зардиус на данный момент сильнее его. Девочки волновались и не могли поверить, что демон может быть сильнее Матиаса. Кроме того, Матиас сказал, что с помощью заклинания бессмертия им придется тренироваться сотни лет, чтобы победить его. За это время почти все люди были бы уничтожены, и им пришлось бы восстанавливать человечество заново. Девочки боялись, но у Матиаса не было другого плана, кроме как тренироваться сотни лет. Внезапно Айрис подсказали ему идею. Ей пришла в голову идея найти мощное оружие. Так вот, Матиас планировал найти легендарный меч, который он создал в своей прошлой жизни. В результате он нашел свой старый меч в королевских покоях. Тем временем демон Зардиас обрел свободу. Позже Матиас дал Альме и Рури кристаллы, которые могли обнаружить его меч. Внезапно они почувствовали мощную ауру Зардиаса. Матиас сказал, что им нужно быстро найти легендарный меч. Матиас хотел остановить Зардиаса и постараться не погибнуть в бою. Перед тем, как они прибыли в столицу, Рури сказал, что они принесут ему меч. Матиас доверился своим друзьям, и они приступили к осуществлению своего плана. После этого Рури и Альма захотели проникнуть в королевские покои, но запаниковали, увидев барьер. Обе девочки смогли успешно пройти сквозь него. Тем временем Матиас подготовил свою атаку. Он укрепил свой меч и сказал Айрис, что хочет использовать атаку, чтобы предотвратить пространственные заклинания демона. Матиас не был уверен, что его план увенчается успехом, но он надеялся выиграть достаточно времени. Затем мы видим, как Альма и Рори бегут к королевскому дворцу. Альма не была уверена, смогут ли они проникнуть в королевские покои. Рори подбодрил их и сказал, что они смогут это сделать. А потом они запрыгнули на дом, и она почувствовала ауру демона. Матиас немедленно атаковал заклинание Зардиаса, но оно было слишком сильным. Матиас не смог помешать Зардиасу телепортироваться, и Зардиас появился. Все посмотрели на небо, и Матиас сказал Айрис атаковать Зардиаса своим огненным дыханием. В результате Айрис подготовила мощное огненное заклинание, и Матиас сказал ей бежать сразу же после атаки. Айрис атаковала Зардиуса с полной силой и вызвала огромный взрыв. Жители были напуганы, и две девочки немедленно побежали в королевский дворец. Зардиус не был побежден, и он смотрел на Матиаса свысока. Затем он пригрозил Матиасу и сказал, что убьет его с легкостью. Затем Зардиус достал свой меч из коробки с вещами. Матиас попытался атаковать первого, но Зардиус нанес ответный удар мечом. Так что меч Зардиаса полетел в сторону Айрис, но Матиас отразил атаку несколькими барьерами. Затем Зардиус начал атаку на Матиаса и заметил, что Матиас слабее, чем в своей предыдущей жизни в качестве геи. В королевском дворце Рури и Альма попросили стражу позволить им войти в королевские покои. Он отказался и вызвал подкрепление. Внезапно появился король, и Рури рассказал ему о демоне Зардиасе. Король предоставил им обоим доступ в королевские покои, и они поблагодарили его. Тем временем Матиас отражал сильные атаки Зардиаса. У Матиаса не было возможности атаковать, и он был тяжело ранен. Зардиас ожидал большего от Матиаса, и Айрис удалось поймать раненого Матиаса. Матиас продолжал пытаться выиграть время, но он осознавал разницу в их силах. Зардиас был разочарован тем, что Матиас оказался слабым маленьким мальчиком. Внезапно Матиас решил пожертвовать своей жизнью, чтобы победить Зардиаса, потому что он хотел спасти всех своих друзей. Затем мы видим, как Ри и Альма ищут волшебное оружие.
После этого волшебный камень Ри засветился, и они обнаружили легендарный меч Геи. Они сразу же поспешили принести меч Матиасу, который сражался против Зардиуса. Предводитель демонов знал, что Матиас для чего-то выигрывает время, поэтому он атаковал барьер, и Матиас отвлекся на их борьбу. Зардиас воспользовался своей слабостью, чтобы одолеть Матиаса, и намеревался разрушить барьер королевства. Затем Матиас внезапно понял, что Зардиас может оживлять мертвых демонов. Вслед за ним появился поверженный демон, который попытался напасть на Ри. Альма пустила стрелы, и ей удалось заманить демона в свою ловушку. Стрелы попали в демона, и Ри удалось ранить демона. Затем появился еще один демон. Он угрожал отдать волшебное оружие, которое они использовали. Кроме того, он захватил в заложники студентов, которых намеревался убить. Ри и Альма попали в беду. Также Матиас был шокирован тем, что Зардиус оживил мертвых демонов. Затем Зардиус снова попытался разрушить барьер. Зардиус только притворялся, потому что на самом деле целился в Айрис. Матиас едва успел защититься, и его загнали в угол. Демон посмеялся над Матиасом за то, что он защищал слабых людей. Тем временем заложники заявили, что готовы умереть. Но две девочки решили сдать свое оружие. Я последовал за Матиасом, надеясь, что Рури и Альма смогут вовремя принести ему меч. Тогда у Матиаса больше не было сил. Он решил отказаться от борьбы. Он также подумал о том, чтобы использовать еще одно заклинание перевоплощения, чтобы победить демона в своей следующей жизни. К сожалению, он вспомнил воспоминания своих друзей, которые доверяли ему свою жизнь. В результате Матиас решил пожертвовать своей жизнью и продолжил нападать на Зардиуса. Тем временем Эдвард и другие ученики пришли поддержать его. Вскоре им удалось одолеть злого демона, так что у Альмы появился шанс атаковать демона своими стрелами. После этого другие ученики связали демона. Затем мы видим, как Матиас преобразует часть своей жизненной энергии в магическую силу, чтобы он мог продолжать сражаться с демоном, и он доверился Альме и Ри, которые хотели помочь ему. «Отдай ему меч». Значит, он атаковал вместе с Айрис, но ее атака была остановлена. Айрис упала на землю и сказала, что Альма и Ри должны немедленно передать меч Матиасу. Когда Матиас получил меч, он был убит демоном Зардиасом, и его друзья были шокированы. Матиаса порезали, и девочки не могли поверить, что Матиас, их последняя надежда, мертв. Руди плакал, а она выкрикивала его имя. Внезапно легендарный меч засветился, и Матиас мгновенно исцелился. Матиас сказал, что его меч активируется после его смерти. Матиас был счастлив получить свой шедевр, потому что меч дает ему огромное количество магии, которая действует как стероиды. Матиас стал быстрее и сильнее, так что демон был потрясен. Зардиас не хотел признавать, что человек может одолеть его. В результате Матиас сказал, что он самый сильный герой, на счету которого много неудач. Затем он напал на демона и победил Зардиаса сильным ударом меча. Перед смертью Зардиас сказал Матиасу, что есть несколько демонов хаоса, которые не менее сильны. Матиас выиграл бой, и Рури была счастлива, что Матиас жив. Матиас покраснел, и его раны начали кровоточить. Директор Эдвард тоже пришел. Он поздравил Матиаса с победой. Кроме того, он сказал, что никто не пострадал, и им просто нужно отремонтировать несколько зданий. После этого Матиас сказал, что в легендарном мече еще осталась магия, и ему нужно ее использовать. Поэтому он взмахнул мечом и нанес огромный урон. Все были шокированы, когда он израсходовал оставшуюся магию на меч. На следующее утро Матиас собрался на работу, и девочки захотели увидеть Матиаса. Однако Матиас открыл дверь, и они пожелали Матиасу доброго утра. После этого они вместе отправились на встречу с королем, и он захотел наградить Матиаса. Матиас хотел продолжать жить своей жизнью искателя приключений, и он был рад, что король не захотел вернуть меч, потому что теперь он бесполезен. Тогда Альма пожелала получить в награду много сокровищ, и Рури смутилась из-за Альмы. Кроме того, Айрис хотела только вкусной еды. Позже Матиас и его друзья осмотрели королевские покои. Матиас не нашел ничего полезного, и Айрис сказала, что ей это тоже не интересно. Потом Айрис поняла, что у нее в голове застряла стрела, и Матиас вспомнил о своем старом луке. Поэтому он решил подарить Альме свой старый лук. Матиас узнал, что они отнесли ржавый лук в торговый дом. Матиас и его друзья думали, что прочный лук уже был переплавлен. А потом продавец сказал, что вспомнил о луке. Внезапно он показал им кусок металла, и Матиас захотел купить его немедленно. Он собирался сделать лук для Альмы. После этого Айрис обнаружила огромный кристалл и попросила Матиаса купить его ей на память. Так вот, он купил гигантский кристалл для Айрис в подарок. Потом Альма сказала, что Рори смотрит на что-то интересное. Альма посоветовала ему создать какое-нибудь украшение из хрусталя. После их похода по магазинам директор Эдвард сообщил, что у них возникла проблема. Предводитель рыцарей показал ему деревянную куклу и сказал, что скоро 300 деревянных кукол нападут на королевство. Затем Матиас проанализировал деревянную куклу и обнаружил, что у кукол есть жизненная энергия человека. Они подозревали, что королевство сил находится под контролем демонов, поэтому Матиасу дали новое задание. Ночью Матиас захотел подарить своей возлюбленной украшение
украшения, сделанные своими руками. Так что Рури закрыла глаза и получила волшебное ожерелье от Матиаса. Ей очень понравился подарок от Матиаса, и она поблагодарила его.